Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на канал Нави. Сегодня у нас в гостях Sweden Strong, он же Жора, и это его первое интервью на нашем канале. Привет, Жора! Добро пожаловать в Нави. Привет, привет. Спасибо большое, привет. Сегодня хотелось бы немножко познакомить тебя с аудиторией Нави. В общем-то, давай начнем с самого начала. Расскажи немножко о себе, сколько тебе лет. Мне 19 лет, играю в доту уже 8 лет, и вот попал в Нави. Ну, расскажи, как ты вообще пришел к доте, как возродилась, ну, точнее, появилась твоя любовь к этой дисциплине. Возможно, когда ты решил перейти на про уровень, вот как эта история развивалась? Ну, сначала меня просто позвали друзья, школьные друзья, мои одноклассники позвали поиграть вместе. Если честно, у меня до этого мнение о доте было вообще отвратительное. Я был тогда ребенком и шутил над теми, кто играет в доту. А почему шутил? Что было не так? Не знаю, тогда в интернете просто было такое всякое дота для задрота, все дела. Я думал, ну да, дота для задрота, я не такой. И все дела. Потом попробовал с друзьями и как-то затянуло очень сильно на самом деле. Начал пропускать школу, больше играть, постоянно смотреть турниры и сам захотел попасть сюда. Ну, и вот как пришло все к про уровню, собственно? Это, ну, получилось естественно, потому что ты начал супер круто играть, или это была твоя цель, вот попасть на этот уровень? Эта цель была у меня изначально, вот прям очень рано, когда начал играть, сразу подумал, что я хочу быть тут, ну, быть в про, попасть там на International, играть турниры, играть ланы, ездить, побеждать и так далее. Так что это была цель, которую я просто шел. А что мотивировало? Призовые интернешнл или все-таки там какие-то другие цели? Просто спортивная какая-то мотивация, просто хочется быть лучше всех. М. Как-то так, без призовых, без всего. Как ты нашел своих первых тиммейтов, вот свой первый там стак, в котором ты начал играть? Первый стак, у меня тогда было где-то 1005-6 ММР. Я написал пост на Dota 2.ru, по-моему, на форуме. Написал, что ищу команду. И там мне ответили, там мне много людей на самом деле звало, на удивление. Куча каких-то стаков было, всякого такого. И вот я на самом деле не сильно помню, какой мой первый был, но я просто помню, что ходил по стакам, пробовался и просто играл с ребятами. И пытался быть лучше постоянно. Как дальше у тебя пошла карьера? В каких командах ты играл? Я посмотрела, конечно же, твою историю, и, ну, насколько я понимаю, Нави такой первый большой тег, который ты будешь представлять. Ну вот можешь рассказать о других, которых ты играл также? Раньше я играл, вот до Нави я играл в команде Нова, это, получается, Академия Team Unique. Там я был с лета 2021, то есть где-то 8 месяцев. Там у нас было несколько составов, мы тестировали много игроков. Это вот Нова была моя такая первая, уже более-менее профессиональная команда, потому что там был контракт первый, были первые буткемпы, уже более-менее серьезно относились все к этому. Вот до этого у меня ничего такого не было, были просто стаки без всего, где мы просто пытались играть. Ну, наше прошлое, конечно, прекрасно. Сейчас вот ты находишься уже в составе Нави. Недавно был анонс, пока на момент записи этого видео его еще не состоялось. Но 24 февраля у нас произошли события, которые перевернули всю нашу жизнь, наверняка твою тоже. Вот можешь рассказать, каким как изменилась твоя жизнь, с какими мыслями ты проснулся в утро, когда понял, что началась война, и были ли у тебя опасения за себя, за свою карьеру, за своих родных? Вот можешь немножко описать, как для тебя этот период дался? Как только это все началось, опасения были очень серьезные вообще по поводу всего, что будет дальше вообще, смогу ли я играть и так далее. Ну, на самом деле, сильно переживал по этому поводу всему и как бы хотелось, чтобы это наконец уже типа хотя бы начало заканчиваться, потому что это вообще. Расскажи, пожалуйста, где ты сейчас обитаешь? Насколько я знаю, ты переехал. Вот можешь рассказать об этой ситуации немножко? Ну да, вот в итоге это привело к тому, что вот я теперь уехал из России, я сейчас в Сербии, в Белграде нахожусь. Нами помогли с переездом, за что им огромное спасибо. Да, вот так сейчас здесь снимаю квартиру, живу здесь с мамой. Даже с мамой переехал. Да тяжело вообще далось тебе и маме это решение, особенно там вот людям постарше это тем более тяжело. Вот как ты решился все-таки? На самом деле не тяжело, потому что, ну, как только вся эта ситуация началась, я уже как бы хотел, э, ну, думаю, что лучше быть не в России. Ну, то есть это в том числе из-за каких-то твоих убеждений или
чувство безопасности просто? Когда началась война, я на самом деле был в серьезном шоке таком. Это было очень неожиданно. У меня в Украине очень много друзей. У меня семья была в Украине, рассказывала, как там хорошо, в Киеве, какие люди, как там красиво. Так что на самом деле меня эта ситуация очень сильно беспокоит. И из-за этого я принял со своей мамой решение переехать в Сербию, в Белград. Я сейчас здесь. И до сих пор, на самом деле, я читаю новости и пребываю в шоке. Иногда спрашиваю друзей, как они там, постоянно им пишу. Так что да. Ты переехал в Сербию, в Белград. Я знаю, что очень много дотеров сейчас находится там. Может, ты с кем-то общаешься, что там и Спириты, и Пакчампы, и часть ХР находится, насколько я знаю. Общаешься ли ты с кем-то? На самом деле, из тех, кто в Белграде, я не общаюсь ни с кем. Единственное, я до того, как переехал в эту квартиру, я был у Пакчемп некоторое время, играл у них. А так я, в принципе, ни с кем из них не дружу, не общаюсь. Возможно, из-за того, что мы здесь, с кем-то и подружусь. Город, наверное, наверняка небольшой, да? Белград большой город, я просто ни разу не была. Обычный просто, нормальных размеров, небольшой. Ну, поэтому 100% увидитесь. Там уже такое дота-комьюнити, что, думаю, да вам пора, пора всем сдружиться. Ну, хорошо, расскажи, как ты попал в Нави, кто тебе первый написал, когда это произошло и как вот эта история произошла. Это все было очень неожиданно. Это было за день до начала DPC на мажор. Вообще, в целом, этот сезон DPC, вот прошлый стокгольмский мейджор анонсировали как-то очень резко, это было неожиданно для всех. Так понимаю, для Нави тоже. Поэтому мне написал Леха Соло за день до начала квалификации, хочу ли я сыграть их с Нави. Вот. Я тогда был в Нове. Я на самом деле думал еще об этом немножко, часа 2-3. Плюс рассказал всем ребятам из команды, они меня все поддержали, сказали, конечно, иди попробуй, типа пожелали удачи. Так что я сказал, что я готов, да, и меня добавили, пригласили в команду, мы поиграли один день КВ и начались квалификации. Ты удивился, когда Соло тебе написал? Ты не общался вообще ни с кем из Нави до этого? Вообще ни с кем я не общался, вот вообще, то есть ни с кем из 4 игроков я вообще даже до этого даже никак не контактировал, только в пабах попадался. Так что это было большим удивлением для меня. Ну, Соло, многие игроки о нем отзываются как о, таком, возможно, лучшем капитане СНГ, да, таком уже легендарном, и о человеке, с которым хотелось бы поиграть и пообщаться, в принципе, потому что он очень такая яркая личность. Думал ли ты о том, что ты когда-то будешь играть под предводительством Соло, и не разочаровал ли тебя этот экспириенс, собственно, поиграв уже какое-то время? Меня он абсолютно не разочаровал, и да, я представлял, как я играю с ним, но это было давно, когда он играл в Virtus.pro еще, у меня тогда было 1006-7 рейтинга, я представлял, как я попаду однажды туда и буду играть вместе с ними, и в итоге так и получилось, так что да. Ну, круто. Мечты сбываются. А как остальные ребята тебя приняли? Вот расскажи, как выстраивалась коммуникация. Понятно, что вы не виделись еще, надеюсь, что когда-то это произойдет. Но как приняли? Приняли очень хорошо, на самом деле. С первого же дня мне было очень комфортно, было очень легко с ними со всеми коммуницировать и в целом доносить свои идеи и как-то решать вместе общие проблемы возникающие. Так что ребятам всем большой респект, с ними очень легко и с ними классно. Ну, как ты уже упомянул, с этим DPC и с квалой на стокгольмский мажор все вышло очень быстро, так неожиданно, и все были немножко в шоке. Но, тем не менее, это был твой дебют с Нави. И расскажи, пожалуйста, о том, как он произошел. Вот какие-то ошибки, которые ты бы мог выделить уже на расстоянии, да, условно говоря. Наши первые официалки были очень тяжелые, потому что у нас был, получается, один день на подготовку, один день КВ, плюс Алик у нас 2 месяца где-то сидел без компьютера из-за всей ситуации. Так что официалки первые были довольно тяжелые. В плане командного какого-то скилла у нас этого не было. Мы просто играли, по сути, все как умели. И поэтому было довольно тяжело против более сыгранных команд. Но в целом мы даже так сыграли, я думаю, довольно хорошо. Да, согласна. Тем не менее, и ты порадовал своим перформансом в своих же первых играх. Расскажи, как вообще твой Hero Pool подошел к команде? Как ты чувствовал себя на этих первых? Не переживал ли ты на квалах?
расскажи немножко об этом. Ну, на квалах я вообще не переживал, на самом деле. Единственное, было напряжно. Одну игру я играл из Москвы. Нужно было поехать за визой быстро очень. Я играл оттуда, вот там было нелегко. А в целом переживаний как таковых не было. Я был спокоен, мне было легко играть. Отчасти потому, что все ребята меня как бы приняли и очень открыто общаются. Вот. По поводу пула, я в целом играю, каждый патч играю на самых таких обузных героях, самых метовых таких, которые больше всего бесят всех. Так что, думаю, каждый патч у меня, в принципе, пул подходит под любую команду. Какие сейчас герои бесят всех? Какие самые бузные герои в этом патче? Сейчас всех бесит Висп, сейчас всех бесит Марси, которую ждем в Капитанс моде, и Дум. Дум всех просто выбешивает. Да, ну хорошо, да, вот после этих квал, естественно, произошел мажор, который, ну, СНГ команды не сильно порадовали, да, там, публику своим перформансом, однако Bad Boom все-таки удивили, действительно, и о них многие говорили. Как ты оцениваешь результаты мажора, выступления наших команд? Вот, как ты смотрел вообще его, что мог бы сказать по этому поводу? Ее смотреть было не совсем легко, потому что, ну, это все мажор шел во время моего переезда, так что я его так смотрел с телефона иногда. В целом, если честно, думал, Спирит выступят получше. Конечно, они на квалах как-то вяло смотрелись. Я думал, к мажору они получше уже подойдут, но, похоже, не успели подготовиться. Bad Boom сыграли, в принципе, нормально. Я думаю, они даже могли проходить и выше. Там они, по-моему, 2-1 проиграли последнюю игру, и очень близко было. Так что, в целом, я думаю, у них все шансы есть на следующих турнирах. Либо на них отобраться, либо на них выступить хорошо. А по поводу остальных команд, получается, Китай не приехал. И в итоге из топ-4 3 команды из Европы. Получается, мажор просто какой-то европейский получился. Плюс даже ТСМ, который топ-2, у них там половина играет европейские паблики, так что, по сути, полностью европейский мейджор получился. OG одержали на нем победу со старичками, так сказать. Вот как им это удалось, на твой взгляд? Из-за того, что, в принципе, все были в такой какой-то неоптимальной форме, что СНГ, Китая вообще не было. Как OG удалось победить? Ну, вообще, я их и до мейджора считал фаворитами на турнире. Для меня было удивлением вообще то, что они даже упали в нижнюю сетку, они ТСМ проиграли 0-2. Это было неожиданно. Плюс у них еще в команде был Сеп, который, я думаю, на ланах нереальный буст команде дает по морали, по всему, может там задвигать речи. Плюс тренер Ноутейл, в общем, 2 парня на опыте серьезном. Думаю, очень сильно помогли молодым на турнире справиться с нервами и в целом. Сейчас же вроде как Дота молодеет, все ищут молодых талантов, а тут вот 2 старичка ворвались, да, так и навели шороху. Ну, это удивительный, да, результат? Ну да, но у них еще и 3 кора, на самом деле, все молодые и очень хорошо играют. Вообще все 3. Они прям очень хорошо играют. Очень нравится за ними смотреть. Так что да, я думаю, результат закономерный, в принципе. Хорошая комбинация. Ну, хорошо, расскажи, в общем-то, о своем быте сейчас. У тебя есть сейчас возможность тренироваться? Тренируетесь ли вы, собственно, если у тебя вообще комп? Потому что мы знаем, что сейчас такое время, не у всех он есть, как мы уже говорили о Витюне. Как сейчас твой быт устроен? Сейчас я наконец-то въехал в квартиру. В принципе, сейчас у меня уже все как дома. Вот это буквально пару дней назад уже произошло. Сейчас я могу играть целый день, как обычно, и в целом полностью себе доте посвящать. До этого, пока переезжал, с этим были проблемы. То не было компа, то нужно было куда-то ездить, плюс искал квартиру. Но сейчас, к счастью, как бы все это уже решилось, и я могу играть, и тренироваться. Какие планы у команды? Наверное, о буткемпе сейчас речи не идет, но тем не менее, насколько часто вы тренируетесь именно вместе, и какие вот у вас дальнейшие планы? Тренируемся каждый день. В принципе, уже вот я сейчас могу играть, так что все сейчас готовы. Мы тренируемся каждый день. Очень много тренируемся, вместе играем, вместе смотрим игры, вместе играем пабы, вообще все, в принципе, делаем вместе, тренируемся. Из планов ближайших сыграть этот DPC, сыграть его максимально хорошо, отобраться на мейджор и там побеждать.
Ну, классно. Я вам в любом случае этого желаю. Очень хочется уже быстрее, чтобы все стало на какие-то рельсы, и чтобы с DPC все сложилось, и на мажор всех выпустили. Будем надеяться на это. Спасибо тебе большое за это интервью. Ребят, подписывайтесь на, в общем-то, соцсети Гоши. Какие тебе... Жоры, извини, просто. Подписывайтесь на соцсети Жоры. Какие у тебя там основные? Твиттер, Инстаграм? Что ты у нас качаешь больше? У меня Twitch, у меня только Twitch. Пока что ничего нет, кроме Twitch TV/Сиднестронг. Хорошо, хорошего тебе вечера, спасибо большое. И вам спасибо, друзья, что посмотрели это видео. Обязательно подпишитесь на наш канал, мы будем стараться делать для вас больше контента и радовать результатами. Всем пока!